Вот. Грецкие орехи я ей принес. Все, пошла моросить. Ну, тут уже почаны, естественно. Как же тут без почанов? Так, а куда это? Ой, дура, убежала куда-то. Они, кстати, грецкие орехи едят. Но у этой что-то не дружба даже с грецкими. Я не знаю, какие орехи ей покупать. Может быть, арахис. Ладно, разберемся.